Вот такая банька у нас с вами размером 3х5 сруб. Банька стояла на ленточном фундаменте. Фундамент весь поплыл. Подняли баню, заменили все нижние венцы по кругу, удалили всю гнилушку, обработали антисептиком, установили межвенцовый утеплитель. Сделали направляющие. Занимаемся перемещением данного строения на 20 метров. Дальше у нас будет доворот. И уже будем ее опускать на новый свайно-винтовой фундамент. Парни уже отрезают сваи, засыпают цементно-песчаную смесь. Дальше будем вываривать уголовки.